здравствуйте в прямом эфире студия репортер и я ее ведущий константин гречан мы плавно входим в отопительный сезон и сегодня мы решили порассуждать вот на какую тему если отопление это услуга которую нам система сама навязывает но тем не менее если отопление это услуга возможно ли отказаться вот от централизованного отопления? Потому что, как вот я проконсультировался с юристами, такие механизмы, как мне сказали, в принципе существуют. И в связи с этим вот наш сегодняшний интерактив звучит следующим образом. Готовы ли вы отказаться от центрального отопления, централизованного отопления? Если готовы то звоните по номеру 784-8081, если не готовы, по номеру 784-8082. Об этом мы сегодня поговорим с нашими гостями студии. К нам пришли Алексей Еремица, депутат Одесского городского совета. Добрый вечер. Добрый вечер. Андрей Савицкий, юрист. Здравствуйте. И Владимир Максимович, эксперт в сфере ЖКХ. Добрый, Добрый вечер. вечер. Если у вас есть вопросы к нашим гостям, звоните по телефону прямого эфира 34 92 58 34 92 58. Владимир Ярославович. Вот скажите, тарифы растут с каждым годом. Да? Человек хочет отказаться от услуги. Правильно? Вот, допустим, любой услуги. Он может это сделать, вот если говорить об отоплении, поставить дома какие-то дуйки, там, допустим, вот не хочу я столько платить, не могу платить, субсидию меня задерживают, могу я это юридически сделать или нет? Юридически вы это сделать не можете, и есть законы, которые это регламентируют. Ну, вообще, есть закон об отоплении, есть гражданский кодекс, который четко предписывает, как можно делать ремонты и что можно делать. Но в 2000 в седьмом году, 31 октября, вышло постановление Кабинета министров 1268. А затем, по-моему, в ноябре того же 2007 года, ровно 10 лет назад, вышел приказ ЖК, Министерства жилищно-коммунального хозяйства, в котором предписано, что отказаться от услуги центрального отопления можно только всем домам при согласии жильцов дома. Но индивидуально конкретный жилец этого сделать не может. Умные юристы попытались это обойти, потому что есть коллизии. Если квартира частная, то почему я не могу отказаться от услуги? И подавали разные судебные иски. Однако в 2013 году есть решение Высшего административного суда, которое оставило в силе решения, которые были, о... Удовлетворение требования потребителя о выдаче разрешения на отключение квартиры от центрального отопления. Это решение было принято 27 марта 2013 года высшим админ судом Украины. То есть и юридически государство закрепило невозможность человека это сделать. Если мы будем обсуждать технически, я готов объяснить, почему технически, но юридически вот документы, которые ну, запрещают. Поэтому, когда мы задали вопрос, готовы ли вы отказаться, одно дело, готовы ли вы, другое дело, можете ли вы. Это знаете, как у юриста спрашивают, скажите, я имею право? Да, вы имеете право. А, так значит, я могу? Нет, вы не можете. Вот такая коллизия. Андрей. Поясню. Дело в том, что есть закон Украины про теплопостачание, где сказано, что в принципе гражданин Украины, то есть потребитель, имеет право отказаться от отопления, от этой услуги, если компания, которая предоставляет эту услугу, даст на это разрешение. То есть утвердит проект и поводжение с проектом даст на это разрешение, и в этом проекте будет э, сказано, как этот потребитель будет э, альтернативной, скажем так, э, услугой или альтернативной энергией поддерживать температуру э, своей квартиры, то есть своего участка частного имущества не менее 18 градусов, то есть вот примерно, что называется, юристы обошли немножко эту ситуацию и предоставили такое э, ну, право собственнику квартиры, в принципе, э, где, э, отказываться от данной услуги. Но, Но на... по согласованию с поставляющей… Конечно, для... с СТ... да, ТГО. Да. Да. Но на практике эта возможность реализуема, как вы считаете? На практике, знаете как, у нас один раз отрежут, а потом семь раз подумают. Вот как происходит на практике. То есть вначале режут, а потом идут и начинают узнавать свои права. Вот как на практике. Алексей. Я, во-первых, хочу сказать, что у нас законодатель, и у нас много говорят о заботе о народе, о народе о заботе, да, это обычно там под выборы все политические силы, но по факту законодатель принимает всегда законы в интересах Прежде всего, монополистов. Здесь, опять же, вот такая ситуация, когда ты собственник действительно своего жилья. Да, ты обязан поддерживать эту температуру, потому что если у тебя температуры не будет, твой сосед, по идее, будет нести теплопотери. Ты обязан действительно топить свое помещение, если ты собственник. Но на самом-то деле людей ставят в такое, знаете, скотское состояние. То есть услугу оказывают некачественную, отказаться ты от этой услуги не можешь. Даже поставить ситуация, например, в новых домах, в новостройках, ты можешь даже себе поставить индивидуальный счетчик. Я скажу, у меня у самого квартиры есть, у меня индивидуальный счетчик стоит. И я, допустим, там, фиксирую себе радиаторы, подкручиваю и плачу затопление столько, сколько я хочу. Причем, факту. опять же, по факту я могу себе 18 градусов, 15 градусов, ну, здесь все, конечно, от окружающей среды. То есть, понимаете, какая глупая ситуация получается. да? Вот есть эти 18 градусов, но я, допустим, имея индивидуальный счетчик и регулятор у себя на радиаторе, я могу себе температуру-то корректировать и платить меньше, понимаете? Во-вторых, я, допустим, плачу непосредственно за те килокалорий, которые я получаю. Потому что все это центральное отопление – это полная фикция. Все прекрасно понимаем, что, допустим, вот начинается, допустим, вход теплоносителя с первого этажа, значит, на первом этаже нормальная температура, на девятом этаже уже холодильник. Или наоборот, с девятого этажа, на девятом этаже нормально, на первом этаже вообще жить невозможно. Все это знают и понимают. Теперь, что касается по факту, как оно все происходит. На сегодняшний момент действительно коммунальное предприятие ТГУ отозвало своих представителей из так называемых районных комиссий по жилищному коммунального хозяйства, которые принимали все это время до сих пор решение, по которому человек может отказаться от центрального отопления. Нужно должно решение этой комиссии, а потом с этим решением комиссии ты идешь к ТГО и так далее, и отказываешься от, допустим, ну, перестаешь быть абонентом ТГО. А сейчас КП это звал этих представителей, но что греха таить, работа этих районных комиссий, как они принимают решения, кому дают, а кому не дают, допустим, добро, это отдельная история. Как правило, достаточно таких небольших коррупционных разбирательств, будем так говорить. Вот. Но с 2005 года это пошел такой активный вал, вот вы работали, может быть, там прокомментируйте, пошел большой вал, когда люди массово отказывались. Сейчас это в меньшей степени, потому что, знаете, кто уже хотел, тот уже решил. Плюс еще можно но в судебном порядке, вот юрист тоже может прокомментировать, а в судебном порядке ты тоже можешь отказаться. То есть, если ты уже, собственно говоря, тебя достала от работы этой комиссии, ты не можешь найти общий язык с ТГО, и ты понимаешь, что законодатель защищает монополистов, ты идешь в суд, и yep. в суде оставишь свое, скажем, свое право. Права. Я хотел бы добавить тому, что сказал мой коллега Алексей, угу. фактически подарить ему, так сказать, ну, такой эпиграф тому, что он сказал. Спасибо. Есть такое известное выражение сфера жилищно-коммунального хозяйства это поле битвы государства с собственным народом. Это правда. Вот когда я вспоминаю, и вижу, пытаюсь оценить, а как же поступает государство? Это поле боя государства с собственным народом. Они все время придумывают какие-то вопросы, чтобы усложнить жизнь, монополизировать ее. В тех же законах, о которых вот мы говорили с юристом, действительно тот же закон об отоплении говорит, что потребитель имеет право выбирать фирму, которая тебе поставляет тепло. А как же выбирать? На рынка нету. Если да? у нас получается, да. помните, как это была притча об Иисусе Христе, о Господе Боге, когда он создал Еву и потом сказал Адаму, а теперь выбирай себе жену. А как ее выбирать, если она одна, только Ева? Так и здесь. Среди кого выбирать, если у нас только ТГО? Ну, в принципе, идущие осилит дорогу. Действительно, есть люди, людей уже достали, а людей достали, потому что действительно платежи высокие, ничего не делается. И отключиться не могут. Вот у нас, я все время говорю о СМД, вчера весь день мы занимались тем, что, так сказать, чистили наши подвалы. И я обошел все четыре подъезда и посмотрел. Вы знаете, 95% труб отопления, которые идут по подвалу, без изоляции, без какой-либо изоляции. Вот просто трубы такого диаметра, 30% тепла минимум да. мы теряем в подвале. 100%. Труба поднимается наверх, на девятом этаже еще более-менее, на восьмом тоже а на первом этаже у людей зимой зубы цокотят. А платят одинаково. Есть тепловые счетчики, которые показывают. Столько-то, столько-то гигакалорий столько мы полюбили. Да? На дом. Конечно, а на конечно, на ну, да. Мы сделали на каждый подъезд. То есть этот вопрос решать надо. И государство должно взять на себя ответственность, чтобы как-то разрешить, если оно само не может отрегулировать, ну хотя бы дать возможность людям самим справиться. А пока у нас чисто феодальное право. Вот это, что я сказал, это чистый феодализм. Андрей, вы хотели я а, да, я хотел бы сказать, что касается мест общего пользования, то есть действительно места общего пользования можно, если весь дом действительно откажется от постачания, ну то есть от данной услуги, подъездом, от, да, подъездом можно, да. то есть это, это существует и по сути сейчас вот СМД или обслуживающие кооперативы, скажем так, это все проводит, но с другой стороны, если ты все-таки отключился от своей собственности, это не значит, что ты не будешь платить, ты будешь платить за места общего пользования, если не эти места фактически не отключены. То есть это тоже такая... Я, а вот если я не хочу да. платить, допустим, вот мне не дают возможность отключиться, да, индивидуально, я просто не буду платить. Ну вот, что дальше? Какие последствия? Не, если ты не будешь платить, то фактически последствия только одни. Это судебные разбирательства и взыскание с тебя задолженности, даже за ту услугу, которую, по сути, ты можешь и не получить в надлежащем виде. С наложением ареста на квартиру да. и прочее, прочее, прочее. Ну, Сколько? это уже судебно-претензионная работа. Да. Алексей, вот смотрите, у нас да, система центрального отопления, да, которая по сути вот, делает заложниками наших граждан. Мы это в принципе уже выяснили, но вот есть же альтернативные какие-то варианты, я знаю, разрабатывались вот с индивидуальными котлами. Почему сейчас как-то вот эта тема немножко затихла? Ну, дело в том, что вот центральное отопление, или когда у нас там, как на Таирово, знаете, там возле Южного рынка стоит огромная котельня, и потом огромные трубы разбросаны по всему Киевскому району, это такая советская, действительно советское прошлое, когда больше сжечь газа, больше, допустим, стали, хотя кому это было нужно, сложно сказать. Сейчас мы имеем, ну, скажем так, европейские мировые цены на теплоноситель. За газ мы платим по полной программе, даже еще дороже, чем некоторые европейские страны. Поэтому мы считаем деньги. Конечно же, однозначно, вот эта система таких потерь, о которых вот говорит и коллега, да это везде, повсеместно. Теплоизоляции никакой, иногда в парадных и окон-то нет, и, да и у людей тоже окна бывают разные, и так далее, и тому подобное. Хотя и наши люди привыкли включать АГВ на полную катушку, я помню, когда-то, а при этом открытая форчика. Что такое тоже все помнят, да, кто, допустим, жил там в центре города, у кого было АГВ. А теперь mm -hmm. за все нужно платить. Поэтому мне кажется, что сама система центрального отопления и ТГО – это вчерашний век. То есть нужно однозначно либо это индивидуальные котлы, либо это крышные котельные, как вот нынешние там, современные новострои. То есть нет ни одного новостроя, вот любой строительной компании, какую то мне назовешь, у которой, допустим, подключена к центральному отоплению. Ну, может, еще в 1994 году что-то там строили, может быть, там какой-то смутом. А все новые дома, все крышные котельные. Газ подвели на крышу, котельную поставили, все. Теперь вот еще раз, говорю. у меня, допустим, индивидуальный счетчик на квартиру. Я плачу за то, Плачу за тот газ вернее за те калории, которые я, собственно говоря, получил у себя на входе в свою, в свою квартиру. Все, я плачу за то, что я потребил. Поэтому однозначно наши заявления, там, наших политиков и так далее, о том, что вот мы должны жить, как в Европе, вот, я должен платить за то, что я потребил. Я потребил 2 куба воды. Должен платить 2 куба воды, а не 10, там, 15, какие-то там высчитывают, округляют и так далее. Каждый должен платить за то, что потребил. А если где-то вода течет, так, это проблема фудхода Пускай поднимают, идут, разрывают, решают эту проблему, течь и все. Я буду платить за 2 куба. Если я получил, допустим, там 1000 килокалорий, все, я должен платить за них. Это не моя проблема, допустим, если там а, кто-то где-то что-то разрыл, не закопал, либо не теплоизолировал. Поэтому вот, знаете, у нас тоже такая формировка государства. Да, вот вы сказали государство против народа. Да что такое государство? Что такое государство? Это, знаете, такое эмпирическое понятие. Это чиновники, которые принимают решения. Причем ну, городские, там, государства, это чиновники, вот что такое государство. Это чиновники, которые принимают решения, по сути дела. Потому что когда говорят, государство там против народа, да это не государство, понятие Украина государство. Это чиновники, которые принимают решения исключительно в интересах тех или иных монополистов. Да, Владимир Я Редактор вот Владыч. слушая коллегу Алексея, вспомнил, что по поводу государства, и видимо конкретно нашего государства, сказал когда-то классик, Ленина его звали, он сказал, государство это аппарат насилия. Мы читали, это аппарат насилия в империи, в капиталистическом. Сегодня можно сказать, что наше государство это аппарат насилия против нас. Алексей сказал очень правильную фразу. Вот то, что он сказал, это наша мечта и так живут в Европе. Есть четкая мотивация. Если я потребил столько-то воды, я за нее заплатил. Если я потребил столько-то тепла, я прикрутил, я заплатил. Что получается у нас? У нас, ну, как средняя температура по, по больнице. То есть... Да, в нашем подъезде есть тепловой счетчик на подъезд. Но у кого-то теплее, у кого-то холоднее. У меня в квартире нет теплового счетчика. Я не могу ни прикрутить, ни добавить. Более того, со система разводки, когда сверху да, идет стояк, да, не, позволяет не позволяет это сделать. Старые дома вот, не позволяют. вот пока мы это не сделаем и каждого человека не будет стоять счетчик тепла в квартире, и он хочет меньше, он сделает меньше. Абсолютно правильно сказал Алексей и о том, что действительно все новострои имеют крышные котельные. В далеком 2004-2005 году мы тогда с 5 Пятов был первым замом, нет, тогда уже был Сушкин, разрабатывали систему перехода от стопроцентного централизованного отопления к частичному децентрализованному, когда мы говорили, что надо предоставить возможность, чтобы были и крышные котельные, и районные котельные, потому что централизованная система отопления настолько затратная и столько потерь, что, ну, просто огромнейшие потери. Ну, так с этим никто не сомневается. Вот вопрос же главный, который, в принципе, Алексей ставит. Так почему этой концепции, вот Сейчас. она даже на уровне потому концепции что, заглохла? Потому что есть интересы монополии. Знаете как? Если звезды зажигает кто-то, значит это нужно кому-то. Есть конкретные заинтересованные лица, которые заинтересованы, чтобы система монополизма осталась. Понимаете? Если не будет мотивации... Вот говорят людям, надо делать санацию, надо утепляться. Но должна быть мотивация. Люди должны понимать, что если они за свой счет это сделали, они будут меньше платить. Конечно. За отопление и прочее. Мотивации нет. Мы привязаны к системе централизованной. Нам не позволяет это сделать. Последнее, идя сюда, я, конечно, посмотрел законы, позвонил своему коллегу, звонок другу, здесь у меня товарищ, мы вместе работали, Матковскому, кстати, зря вы его не приглашаете, он хороший, сильный специалист, вот именно в этих вопросах. И спрашиваю, Валерий что-то поменялось с 2007 года вот в этих вопросах? Он говорит, ничего, стало только хуже. Все. Андрей, вы сейчас заговорили о монополиях, но ну, тяжело то, что происходит назвать природные монополии, да, тем более, что у нас все говорят о рынке, да, услуг. Угу. Вот скажите, есть антимонопольное законодательство, есть антимонопольный комитет, который, который должен разбираться с этими вещами? Может, стоит как раз вот в контексте антимонопольного законодательства завалить исками суды? Да. Как ну, вы считаете? Есть как, смысл? Да, есть смысл, как отстаивание своих непосредственных прав, то можно фактически завалить суды разными исками о защите своих прав. Факт тот говорит о том, что насколько суды будут принимать в том числе объективные законные решения. Если мы говорим о том, что у нас есть, скажем так, зажигает звезды, если кому это надо, значит фактически... Он погасит все наши желания. Да, так сказать, но в любом необходимо. случае отстаивать свои права надо. необходимо. И доказывать свою правоту тоже необходимо. Поэтому на сегодняшний день я вот уже, когда шел на эфир, посмотрел, все больше и больше исков подается о, о том, что мы говорим о том, что фактически люди не получают. То тепло, за которое они платят. То есть, конечно, новые дома. Я сам являюсь председателем тоже обслуживающего кооператива, и у нас э, все достаточно прозоро, потому что у нас разрешены счетчики. Люди ставят счетчики и. И, безусловно, я знаю, что многие запрещают это. У нас это все разрешено, и они платят только за то, за то, что они получают. Но это уже, скажем так, новые дома. Вот и все. А старые дома, к сожалению, придется отстаивать свои права, и в том числе в судебном порядке у нас сегодня была речь о том, что такое государство, да, но, наверное, принуждение это одна из функций. В целом, вот если говорить, государство это аппарат управления, правильно? И управление должно быть, наверное, прогнозируемым для своего населения. Вот я помню, как Владимир Гройсман заявлял, что нынешнее вот повышение тогда еще цены на газ в два раза, оно последнее, железно, Сейчас уже появляется э, потихонечку, что на 17%, на 18% опять будет э, повышение цены на газ. То есть, премьер-министр ни в коем случае не опровергает это, предпочитает отмалчиваться. Вот в этом смысле, может, если э, завалить исками действительно суды, то такой своеобразный протест населения, то, по крайней мере, это позволит сдержать э, вот, тариф сам, хотя бы на какое-то время, как вы считаете, Алексей? Ну, я просто не понимаю, кто будет заваливать исками в суды. Работать кто, с населением. Ну, кто надо. этим будет заниматься? Какие-то будут политические партии, юристы, общественные организации. Это кто будет, допустим, USAID, например, или фонд Аденаура э, будут финансировать общественные организации, которые будут заваливать исками наши суды. Понимаете, на сегодняшний момент из общественных организаций реально работают те, которые финансируются э, западными партнерами. Те, которые, собственно говоря, стоят рядом с МВФ и mm -hmm. которые сами стимулируют повышение этих тарифов Абсолютно не учитывая социальный уровень жизни нашего населения, уровень зарплат. Понимаете? То есть у нас на сегодняшний момент все общественные организованные реальные объединения, живущие, не просто там, где, знаете, председатель и этот, там, главный бухгалтер, а реально живущие. Это все на дотациях и за счет Западных фондов. Кто вызывает? Они ну, сами сами это делают? В команде Кому? даже. Вот я не знаю, если у вас, но в команде у депутатов даже местного самоуправления, как правило, работает достаточно квалифицированный юрист, который, ну и собственно, и выступает помощником. Почему вот Значит, депутаты? Я, я вам могу вам сказать, что этим заниматься никто не будет сразу. Я вам точно могу это сказать. Uh -huh. Теперь по поводу вот искали мы слово государство, чиновники. А теперь мы перейдем плавно к такому определению город. Да, уж город, там город, город, город. Город тоже чиновники. Причем там жители считают, что это жители, нет, это не жители, это чиновники. Потому что э, ситуация вот с ТГО, с крышными котельными и так далее, вот то, что вы обсуждали еще времена Сушкина, Петровича и так далее. Э, дело в том, что все понимают, что нужно делать крышные котельные и нужно уходить в центральное отопление. Даже это понимает, я думаю, руководство ТГО, там не глупые ребята сидят. Но э, те моменты, которые связывают, это все знают. Э, что такое Одесская ТЭЦ? Одесская ТЭЦ это прорва. Куда течет вообще непонятное количество денег? Государственных денег, краевых да, денег, областных да, денег, да. в том числе городских денег. Допустим, что такое КПТГУ, Аналогичная ситуация. Сейчас он 310 миллионов из нового займа, ну не займа там, а как муниципального да. там. Заимствование. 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 Ну, он кредит. называется немножко по-другому, заимствование, да, кредит одним кредит, словом. Конечно. Там 300 а, уходит туда 310-316 миллионов. До этого тоже выделяли. Каждый год мы выделяем 200-300 миллионов гривен на финпетримку. Понимаете? Когда я просил неоднократно на профильное состояние комиссии, бюджетной ЖКХ, а можно вообще как бы понять, какая ситуация у нас с этим КП, куда эти деньги уходят? Рассказывают, что там мы должны денег, банкам должны, залоги имущество, все понятно. Ну хорошо, ребята, что сейчас? Что сейчас происходит? Когда я начал задавать вопрос, а почему мы не делаем все-таки крышные котельные? Почему мы в домах не делаем? Зачем мы центральным отоплением играемся и сейчас меняем вот эти трубы на улице Пастеры? А сейчас поменяем, потом нужно будет наливать толстовыми и так далее и тому подобное. Так можно потратить 20 миллиардов гривен. Зачем это делать? Да за эти деньги решите вопрос газа, электричества, крышных котельных и уходим от этого. Нет, неинтересно. Потому что когда вот улетают эти 300 миллионов, там посчитать сложно, понимаете? Там никто это даже делать не будет. Об этом идет речь, что здесь как раз там... Даже не разговор о тарифах, там, Гройсмане, МВФ и так далее. Это тема, конечно, интересная, но на уровне нашем это только поговорить. А, допустим, я, как депутата городского совета и вот активных жителей, общественников и так далее опытных людей, меня интересует ситуация вокруг коммунального предприятия ТГУ, как мы расходуем наши бюджетные городские деньги. То, что в большей степени от нас зависит. Ну, на это можно влиять. У нас уже было несколько эфиров, как раз, конкретно по ТГО, тоже достаточно такие скептически настроенные. В основном были наши гости. Да, Владимир Значит, Проблема жилищно-коммунального хозяйства в Украине и вот отопление носит политический характер. А политические проблемы решаются политическими. Должна быть политическая воля руководства, которая четко определится. Они все прекрасно понимают. На сегодня, правильно Алексей сказал, по 300 миллионов каждый год мы вбухиваем в латание дыр. А ситуация не меняется, потому что этот монстр ТГО с 800 километрами труб, с этими 12 котельными, 6 которые угольные и 6 прочее, он всегда будет убыточный, потому что этот монстр не жизнеспособный. Более того, мотивации для экономии нет. Они заинтересованы, чем больше вбухают, нормально. Европа так не живет. Там четко есть мотивация. Если это выгодно, то они это будут делать. И последнее. Вот я хочу, чтобы Алексей, как депутат, всегда об этом помнил. Есть такое выражение, когда-то сказала, по-моему, Маргарет Тэтчер. Нет никаких государственных или бюджетных денег. Есть деньги английского налогоплательщика. Точно так же у нас нет никаких государственных денег или денег бюджета города. Это наши деньги. Деньги налогоплательщика. Мы должны иметь влияние на принимая решение, брать кредит, не брать кредит, списывать, не списывать. Ведь это деньги наши, а не чиновников, которые ими распоряжаются. А они, сидя на Думской, почему-то считают, что они вправе распоряжаться. Туда 300 миллионов, сюда 500 миллионов, и прочее. Вот когда они будут понимать, что рано или поздно за это они ответят, перед нами, жителями, ну, в уголовном порядке, в не вот тогда они будут думать, принимать такие решения или не принимать. А пока хозяин, барин. Андрей, я хочу сказать немножко о другом. Я хочу сказать о том, что, на мой взгляд, проблема теплопотребления, она состоит, мне кажется, из трех проблем. Сейчас я вкратце объясню. Мне кажется, что это техническая, экономическая и юридическая часть. Да. Вот примерно где-то так. Я слушаю. Я абсолютно согласен, что мы должны идти вперед и двигаться вперед. А техническая часть состоит в том, что у нас действительно все старая, колоссальные теплопотери, колоссальные ремонты. И можно зарыть, и можно спрятать, и можно еще что-то сделать. Очень много. Это технические проблемы. Экономически это то, что у нас на сегодняшний день вообще в Украине, там, если мы говорим глобально, у нас не хватает угля. Там, образно. Я объясню почему. Примерно статистика должна быть 4 миллиона тонн угля в зимний период. У нас на сегодняшний день примерно есть антрацита полтора миллиона и 2 миллиона э, угля сорта Г. Ну, там есть А, Б, В, то есть э, сорта Г. То есть не хватает, нехватка, так сказать, угля, который заводится сейчас там с Америки, завозится с Южной Африки и так далее. Э, и вот юридическая потом вытекает из экономической, это дальше идет. Это есть судебные претензионные иски, это недоплаты, это неуплаты и так далее. И вот мне кажется, вот эти вот составляющие, я бы хотел развить, конечно, больше эту тему, но эфирное время, это вот техническое, экономическое, юридическое. И мы имеем, что и в том числе это касается и антимонопольного законодательства. Это тоже юридический вопрос. Ну вы так немножко <къем> расширили тему. Я думаю, что у нас это далеко не последний эфир по тематике. Давайте Вводить итоги я попрошу режиссера студии сообщить мне результаты нашего интерактива. Напомню, мы спрашивали, готовы ли вы отказаться от центрального отопления, хотите ли вы этого. Итак, сколько 87? 87 процентов готовы, хотят, но ну, в принципе, как мы и прогнозировали, я думаю, что тут комментировать что-то излишнее, вот. Но, к сожалению, многие находятся вот. Многие, все все люди, которые хотят отказаться, находятся в тех же рамках, что и мы все. Спасибо вам огромное за то, что вы нашли время, за интересную беседу. Обязательно встретимся еще в этой студии и поговорим о нашей системе ЖКХ, о нашей системе отопления. Спасибо. Спасибо. До свидания. Я напомню, у нас в гостях были Алексей Еремица, депутат Одесского городского совета, Андрей Савицкий, юрист и эксперт Владимир Максимович. Мы работали в прямом эфире, в студию провел Константин Гречан. И оставайтесь на репортере.